Здравствуйте, друзья! Продолжаем сотворение? Ох, и нелегкая эта работа, как оказалось. Я это прочувствовала в полной мере. Долго теперь не буду браться за такие грандиозные сооружения. К тому же пора верстать ролики об уже проделанной работе и делиться с вами своими идеями и личным опытом. Благо, что его у меня накопилось достаточное количество. Начнем с того, чем закончили. В прошлой серии это была верхняя полка. Это верхний слой верхней полки камина. Он будет соединяться со вторым нижним слоем той же полки. На полу я их клала наоборот, конечно. Эти две ступеньки – основание для боковых стенок. Эти боковые стенки и нижний этаж камина с порталом для дровницы я решила облицевать камнем, тоже из гофрокартона, конечно. Затем зашпаклевала всю поверхность и придала камушкам каменную фактуру, тоже с помощью шпаклевки. Вот это и есть стенки портала камина. Обратите внимание, что они тоже укреплены ребрами жесткости по всей площади. Так же, как я рассказывала в прошлой серии. Такие вот ступеньки после склеивания деталей я армировала марлей или кусочками хлопчатобумажной ткани. Затем шпаклевала, чтобы скрыть фактуру. Ну и для крепости, конечно. Кусками полистирола укрепила стенки, и эти куски добавили больше площади для нанесения клея при сборке. А это значит, в итоге конструкция будет прочнее. Вот так примерно получилось, или вот так. Ну вот и все на сегодня. Продолжим в следующей серии. С вами была Светлана Кубасова.